Я совершил огромную ошибку, когда планировал эту поездку. Я думал, что еду на Хоккайдо за этим. Я мечтал об этом месяцами. Повторить путь героев любимого аниме на Хоккайдо. Увидеть все эти места своими глазами. Но что если я скажу вам, что настоящая магия этого путешествия скрывалась не там, где я ее искал. Я нашел нечто совершенно иное. И эта ошибка стала лучшим, что случилось со мной в Японии. Всем привет! Это последнее видео на канале. И я нахожусь на Хоккайдо. Моя цель — пройти по следам героев аниме Досанка Гяру «Чудо как милы» и показать вам, что это аниме абсолютно реально. Я хотел прикоснуться к этой истории, но даже не подозревал, что настоящая магия этого места скрывается совсем не в точной копии локаций. Дамы и господа, перед вами Макбай. А это значит, что мы с вами в Беларуси. Вы спросите, а какая связь между аниме Досанка Гяру и Беларусью? Самая прямая. Я сюда приехал, потому что меня здесь ждет уникальный артефакт по Досанка Гяру. Какой? По правилам драматургии YouTube вы узнаете в конце этого видео. Ну а сейчас вас ждут оставшиеся последние локации с Хоккайдо. Вот мы и внутри уже знакомы нам Китами Сити Холла. Матрешкас. Ребята, кто-то здесь уже был. Сергиев Посад, Переславль, Ярославль, Владимир, Кострома, Суздаль, Ростов, Псков. Если вы увидели, что нашли вы свой город, срочно лайк, срочно лайк. Ну вот и наши девочки. Вот так хорошо будет видно. Ладно, пойду. Автобус мы, конечно, еще не скоро. Настало время выбраться из Китами, и мы отправляемся в Айну Катан. Знаете это чувство? Мы смотрим фильм или аниме, влюбляемся в персонажей и в их мир, а потом последняя серия и волшебство исчезает. Остается лишь мысль, что это была просто красивая история, что таких мест, а главное таких искренних и добрых отношений, как в аниме Досанка Гяру, в реальной жизни не бывает. И это опасно. Мы начинаем верить, что в нашем мире нет места таким простым и теплым человеческим связям, что все вокруг сложнее и циничнее. Но когда все пошло не по плану, я начал встречать людей, которые помогали, подсказывали, улыбались. Тех самых Досанку, жителей Хоккайдо. И я понял, автор манги Икада Кай создал потрясающее произведение. Он нарисовал душу этого места, которое реально существует в его жителях. Так, народ, снимаю на живую. Я не представляю, если эта гора такая большая, какая же Фудзи? Ты прям стоишь, и она что, до неба и выше? Мы подходим уже к тому месту. Хочется запечатлеть первые эти ощущения. Я уже вижу. Традиционно, ребят, я все уже вижу. Итак, Айну Катан. Поселение айнов, наших любимых. И вот он, вход в Айну Катан, где запечатлена лучшая, моя любимая обложка по Досанка Гяру Сакина Саюри. Потрясающе. Они такие огромные. Я думал, они маленькие, такие небольшие. Они вообще огромные. И это, между прочим, не просто сов нарисовали, потому что они там мудрые и прочее. Это их божество. Тут во всем есть смысл. Не буду уже рассказывать вам историю айнов, сами почитайте. Тут прекрасно все. Давайте займем нужную точку зрения и насладимся этим видом. Хоккайдо незабываемый. Это очень сложная логистика. Я должен сейчас уже бежать обратно. Они очень большие, ребята, очень большие. Тут даже трансформатор, где-то вот с переплетением проводов, все это было на обложке. Потрясающе. Как я уже сказал, ребята, здесь не было никаких событий, манги или аниме. Это место с обложки моей любимой Гяру, за которую я болел. Вообще, обложки Досянок — это всегда шедевры. Они посвящены разным достопримечательностям региона или его традициям и истории, и это моя самая любимая. Поэтому я здесь. Это дань уважения автору и всей команде создателей. Если бы у меня было право водить здесь автомобиль и мультивиза, я бы посетил все места с обложек. Покупайте эту мангу, приезжайте на Хоккайдо, постите свои истории, посещения в соцсетях, щедро снабжая их правильными хэштегами. И однажды, благодаря нашей с вами активности, мы увидим второй сезон аниме. Кстати, друзья, отличные новости для всех, кто ждет второй сезон Досанка Гяру. В Японии стартовали продажи эксклюзивных материалов по манге с новыми главами и иллюстрациями. Успех этих продаж – главный аргумент для студии в пользу продолжения. Я со своей стороны уже поддержал от всех нас этот проект и заказал самый полный набор. Подробности у меня в телеге. Ну так ворвемся же в Айну Катан, пока у нас есть такая возможность. Быть у воды и не напиться – это не наш вариант. Сейчас мы туда купимся сувенирчиками. Какие же они огромные, какие же большие. Эти боги-совы. Потрясающе. Одна смотрит вперед, другая назад. Коллективно охраняет, в общем. Круговая у них тут порука идет. Красота. Вот такие хижинки тут есть. После ряда сувенирных магазинов, в которых я уже закупился. Очень красивое тематическое место. И вот тут домики айнов. Я так понимаю, из хвороста сделано. Конечно, сейчас это все магазины. Первая кошка, которую я здесь увидел,
Так, не будем ее отвлекать. Это реально японская кошка. И вообще я здесь не видел собак, чтобы они просто здесь гуляли. Или кошек. Видел только на привязи. Кто-то выгуливал. А кошку только я вообще вижу впервые. Не знаю, с чем это связано, если честно. Может быть, лисицы здесь их истребляют. Потому что лисицы я видел чаще, чем домашних животных. Несмотря на дефицит времени, я обязан был это заснять. Потрясающая пристань. Не будем снимать людей. Конничева. Only фото. Потрясающее озеро огромного размера, окруженное горами. Прибывает лайнер, целый огромный корабль для того, чтобы возить туристов. Очень красиво, очень красиво. Ребят, конечно, сюда надо приезжать не на 1,5 часа. И вот эта вот огромная гора здесь. Ой, это потрясающе. Акан-Кон-Сен, запомните. Тут находится не только Аймакатан, но еще и это озеро. Круто, это очень круто. Все, я побежал. Время не ждет. Место какое-то, конечно, волшебное. Вот это гора, маленький городок, озеро. Ну, тут как деревенская станция. Но все равно довольно крупная. Есть в ней какое-то очарование, такое спокойствие. Особенно единение с природой, красивейшей природой вокруг. Мой план был прост. Составить маршрут по аниме, приехать, поставить галочки напротив каждой локации и снять красивое видео. Логистика вызывала проблемы. Юридические проблемы с арендой авто, 3 часа на поезде и 2 автобусов, чтобы проехать 50 километров. Все это казалось лишь досадными препятствиями на пути к главной цели. И сейчас я покажу вам это путешествие таким, каким оно получилось на самом деле. Мы начнем с вокзала Китами, отправимся в невероятный парк Хигашика-Мокото, попутно разбираясь, почему Цубаса Шики – это не просто очередной аяш. В этой серии поговорим о Цубасе. Начну я с того, замечали ли вы, насколько мало в начале истории мужских персонажей. А если и есть, то они выполняют не более чем сервисную функцию. Притом так себе выполняют. Таксист не завозит до конца юношу, высаживая в поле. Учитель физкультуры во время урока по лыжам забывает об Акино и Шики. Отец Цубасы появляется в 11 серии из ниоткуда и нужен, по сути, для организации гостиницы и доставки Цубасы в аэропорт. На данном этапе, да и в целом по сюжету, на наших героев влияют скорее более женские персонажи. В первую очередь, это его мать, от гиперопеки, которой он сбежал на Хоккайдо. Его бабушка, которая осуществляет контроль за Шики. И это, на секундочку, происходит в доме деда по отцовской линии. Но его будто бы и нет в аниме. Он не появляется в истории до самого отъезда на Цукавы. Далее следует мать Фуюки, которая, конечно, тоже отвечает за логистику, но и влияет на сюжет, подталкивает героев друг к другу. Даже учитель в классе был сменен на женского персонажа до последних глав манги. Одним словом, Цубаса находился повсеместно под женским влиянием и вниманием. Соответственно, это и повлияло на его характер. По мере развития характера Цубасы мы будем видеть все более мужских героев его окружения, что подчеркнет изменения в нем самом. Это и отец Минами, его собственный отец, также отец Мацу. Здесь примечателен отец Минами. Он не в курсе всего того, что происходит в жизни Минами, явно не читал мангу, видимо, и не знает, что она ходит в юбке в мороз. Он постоянно работает, а приходя домой, молниеносно выполняет просьбу жены, например, поставить кондиционер. А впоследствии, пусть и комично, но проверяет чувства Шики. Одним словом, хороший семьянин, но в процессы не углубляется. При этом характер Шики имеет черты всех 3 героинь. Он так же, как и Минами, нуждается в друзьях. Притом не потому, что приехал в незнакомый город, а потому, что у него и в Токио их не было. Он так же, как и Саюри, при этом находится под властью предубеждений и смущения. А главное, так же, как Рено, выгорел уже от нескольких секций и кружков и идеальной учебы, но все так же не выдерживает конкуренции в глазах матери. Ведь где-то есть сын маминой подруги, который делает все это и кое-что еще намного лучше, чем Шики. И вот с таким багажом проблем и ручной кладью пониженной самооценки Шики вместе с Фуюки отправляется в парк. Он не верит в себя и не может осознать, что отношения с Фуюки могут быть реальностью. А она не понимает вообще, есть ли у него какой-то интерес к ней. Он все-таки по всей внешним атрибутам, как ни крути, выше ее на голову во всех аспектах, кроме как раз опыта общения. Она могла бы не подкалывать его, хотя и сама смущалась не меньше в эти моменты. В общем, она могла бы быть более искренней и с собой, и с ним тоже. Но она прикрывала свои чувства за ширмой кокетства. И в итоге Шики принял эту игру, и как раз в момент, когда стоило бы быть серьезным и честным, он тоже начал неумело, но также и подкалывать. Сначала это произошло в кафе в Абасире. Это говорит о том, что герои не стали сразу пересаживаться на автобус и провели тут какое-то время. В реальности, кстати, по выходным кафе не работает. Ребята и девчата, у нас происходит нечто невероятное. Там мы снова едем по встречной полосе, но мы едем с великим шином
в парк Хигашикамоката Шибазакура. Конечно, стоило бы повторить путь персонажей из манги, пересев из поезда в автобус, из автобуса в другой автобус, опоздать на один из них, получить незабываемые впечатления, но мы имеем возможность туда просто доехать. До сих пор Хоккайдо был белым как холст, а тут на него будто выплеснули краски. Ребята, мне не передать словами, как это красиво. Это просто потрясающе. Невероятные цвета. Это все настоящее. Ребята, посмотрите, какой вайб. Березки. Наши любимые березки. И Шибазакура. А это парковочка. Как она ровненько выстрижена вся, четенько. Это наш великий Шин, который меня сюда довез. Прекрасно, потрясающе. Так, у нас тут тоннельчик небольшой. О, это так красиво. Потрясающе. Да, ребята, это того стоило. Все это того стоило. Потрясающе. Просто потрясающе. Они такие крутые склоны, вы не представляете. Я на фотографиях воспринимал это иначе. Это действительно сложный подъем будет. Но ничего, мы готовились. Естественно, уже при входе в парк нас встречают скриншоты из аниме. Здесь гордятся тем, что парк сыграл важную роль в сюжете Досан Кагяру. Кроме того, в этом году к открытию парка была приурочена экспозиция фигурок героинь. Вы ни за что не догадаетесь, из чего они были сделаны. Из надувных шаров. И давайте раз и навсегда определимся, как правильно звучит название парка на диалекте жителей Хоккайдо. Thank you, Аяка. Ну что, ребят, вот то самое сердце, возле которого стояла Фуюки. Автор чуть-чуть нас обманывает. Уверен, в выходной день она бы не смогла так красиво сфотографироваться, как в аниме, потому что здесь очень много людей. Поле цветов, поле. Невероятный. Как, вы представляете, как вот этот цвет передается в глаза. Как будто вы на небо смотрите. Березки растут, красота. Посмотрите, это невероятно. Невероятно еще другое, что это все посадил один человек на пенсии. И здесь порядка 10 гектаров, 7 из которых посадил он. Ну а пока насладимся этой красотой. Аромат стоит невероятный. Вы можете будто кусать этот воздух. В общем, ощущение потрясающее. Ну что, отпадный у нас парк, да, Цубаса? Я словно в сказку попал. Самая высокая точка парка. Вот он весь как на ладони. Там картинг, там бунгало, прудик. Ну а главное, здесь находится святилище, рядом с которым наши друзья и сфотографировались. Фоткаемся напротив этого храма. Тебе не кажется, Скажите, сыр. что это будет нереально круто? Стоит ли говорить, что храм абсолютно похож? Хотя, если вы действительно внимательно смотрели аниме, то могли заметить, что ступеньки изменились. В реальной жизни их реконструировали в 2024 году, так что в аниме попала их старая версия. Вот мы приближаемся к тем березкам, где она задала ему краеугольный вопрос. Как ты думаешь, кем мы кажемся для других? Итак, Фуюки на правах хозяйки взяла ответственность за организацию этого мероприятия. Опять видим некую подмену ролей, но здесь это обосновано. Нам просто ехать далековато. А, кстати, я даже не спросил, куда. Сколько по времени займет? Часика 3? Сколько? В какой-то момент в Твиттере мои посты стал активно лайкать какое-то эскорт-агентство из Саппора. Но ребята промахнулись, мне нужен экскурсовод, желательно со своим транспортом, а не эскортница. Ну или эскортница, выполняющая роль экскурсовода и водителя. Наши герои добираются до парка и весело проводят время. Опять же, нам подчеркивают, какая Фуюки веселая и игривая. А наш клиент зажат и осторожен. Вообще, они идеально дополняют друг друга. Пробуют всякое. Это обязательная часть. Естественно, все это также попробуем и прокатимся на картинге. Ведь это дело принципа. Мне нельзя садиться за руль на территории Японии, а от этого хочется в 2 раза сильнее. Давай прокатимся! Почему бы и нет? Что, испугался? Ты что, на карте не катался? Ой, Ясненько. Сейчас ты очумеешь, как крутая за рулем. Давай, пошли! Короче, он подходит к аппарату. Аппарат его считывает, подтверждает, загружает продукты, которые есть в ассортименте. Он выбирает то, что хочет. Ну, воду в данном случае, цена. И простым движением, свайпом вверх, делает заказ. И водичка вываливается или что, чай. Технологии, ребят. А мы там кнопки какие-то жмем. Ну, в чем-то Япония очень передовая, ну а в чем-то она традиционная. В этом ее привлекательность. Красота. Стоим в очередь, сейчас у нас будет токийский дрифт. Они говорили, я не смогу водить машину в Японии, не сяду здесь за руль. Как же они ошибались? Вот есть за рулем карта.
парке Хигашикамока Ташибазакура. Парни, нажимаю на педали левой ногой, потому что правой не помещается. Это карты явно детские. Сейчас будет вписываться в первый поворот. Very easy. Аккуратненько. Чуть-чуть газку. Оп. Поворот. Нормально. Я осмелел. Едем дальше. Посмотрите, какие виды. Красота неимоверная. Надеюсь, педаль тормоза нам не пригодится, ведь она совсем в другой стороне. Ха-ха-ха. Итак. Ах, ведь я никогда не ездил на карте. Шин этого не знает. Но я же любитель Формулы-1, так что легко вписываюсь в повороты. О, здесь как была авария. Не переживай, ты в надежных руках. Парни, управлять левой ногой – это очень сложно. Особенно в такую раскоряку очень сложно. Но в итоге я справился. Шин доволен, смотрите, он даже не бледный. Все с ним в порядке. Было круто. Ну что, ребята, все как в аниме. Люди сидят в ванночке, плещутся, едет машинка с гостями, играет приятная музыка, на заднем плане Шибазакура. Это прекрасно. Так, ну что, мы обязаны есть мороженое. И вот оно как выглядит. Эх, фокус где ты? Вот оно. Снимаю, пока не растаяло. Естественно, взяли рогалики вот эти вот мясные. Сейчас будем наворачивать вовсю. О, красотища. Все как в аниме. Тает прямо на глазах, поэтому все, я его съел уже давно. Вкусное, ну мороженое как мороженое. А теперь сарделька, сочная, невероятно. С нее течет, просто все залито этим соком. Но, ребята, это того стоит. Пробуем. Такая вкуснятина! Интересно, кем мы сейчас кажемся окружающим? Березки. Красота. И вот дело доходит до главного вопроса на закате между двух березок, между вот этих двух березок. Она опять вызывает у Шики кризис самоопределения. Как ты думаешь, кем мы кажемся окружающими? Он опять ее отталкивает. У меня нет слов описать, что я чувствовал в тот момент. Девушка тебе уже из ванны звонила по видео, вы уже мылись вместе, гуляли, ели, аватарка уже совместно у нее в лайн стоит. Тебе какие еще нужны намеки нужны? Горемычный, она уезжает, ей нужно, чтобы кто-то ее тут ждал, чтобы тебя, дурака такого, другие женщины увели. И женщины куда как более высокоранговые, как сейчас принято говорить. А ты? Что мы замечательные друзья. Вот и будешь вечно барахтаться во френд-зоне. Надо было ответить, что вы кажетесь братом и сестрой, и заржать как конь. Но есть один способ это исправить. Надо показать им всем, как умеют целоваться токийские ферзи и Досян Кагяру. Ладно, оставим мои фантазии фанфиком, где история бы закончилась уже на моменте уборки снега. Глава 23. Освежите воспоминания, хоть советую. А в нашей реальности они в очередной раз отталкивают друг друга. Так они оказываются в гостинице, где наш герой-любовник засыпает. Ох, Шики, даже за ручки не подержались. И только тогда Минами забирает ее матушка. Как бы то ни было, утром бы позвонил ей и проводил в аэропорт. Ведь не сделав этого всего, он просто показывает ей, что не так уж и была вся эта для него поездка важна. Как-то это не по-людски. Вы практически полгода провели вместе. Вот так вы идете, ни о чем себе не подозреваете, видите поля, и тут раз — абсолютная красота. Мне аж мурашки по телу, дух захватывает. Ой, это невероятно. И это всего лишь будет где-то неделю или две максимум. И чтобы вы знали, всего примерно пару недель назад здесь лежал снег. Ничего себе. Весна на севере внезапно и скоротечна. Порой кажется, что за зимой сразу начинается лето. Ого. И то, что сейчас здесь все в цветах, это огромная удача. Как я все удачно спланировал, это просто чудесно. Ощущения невероятные. Мох из цветов. И пока Шун ищет счастливый цветок Шибазакуры с 6 лепестками, который, кстати говоря, мы все-таки потом нашли, я покажу вам потрясающий косплей Фуюки, который произошел в этом парке. Кстати говоря, я не стал есть цветок Шибазакуры, когда его нашел. Потому что Шун был и так в шоке от того факта, что мы пьем березовый сок. Ребят, хочется просто запомнить этот момент на всю жизнь. Это потрясающе красиво. Как все залито сиренево-розовым цветом. Это просто невероятно. У меня нет никаких слов, чтобы описать то, что я чувствую. Приезжайте на Хоккайдо. Ну все, наверное, мы уже прощаемся с парком. Уже катаются на наших картах другие люди. Это была незабываемая поездка. Нас еще ждет впереди пара локаций. Но в целом у меня уже чемоданное настроение. В прямом смысле. У меня так много вещей. Теперь для них еще нужен один чемодан.
народ, ни дня без эксклюзива. Посмотрите на это. Вы знаете, где мы? Ну где мы, догадайтесь, с одного раза. Это та самая гостиница в Хигашита Мокото, где были наши герои. То есть здесь Фуюки и Шики практически провели ночь вместе. Одним словом, это супер место. Шин мне его показал, потому что я не знал, где оно находится. Круто. Вот именно здесь они остановились. Здорово. А вон и Шин отправляет мне уже фоточки, которые я вам буду показывать. Ребята, важное дополнение. Внутри этой гостиницы снимать нельзя. В манге она не была показана, а в аниме была показана только комната внутри. И вот именно эта комната является настоящей и находится в этом отеле. И он снял этот отель, чтобы сфотографировать внутри. Ребята, это эксклюзив. Супер, блин, как круто, что я не на поезде поехал, а с Шином. Итак, мы находимся в том самом аэропорту Маманбетсу и поднимаемся на второй этаж в зону вылета, где и разворачивались события 32 главы, когда Фуюки улетала в Корею. Сейчас мы увидим этот зал. Тут, как обычно, все точно так же, как в манге. Абсолютно так же. Вот он аэропорт Маманбетсу, вот он зал ожидания, где Фуюки с мамой ждали свой самолет. Видимо, заколки было недостаточно. Девочки, запомните, ни одна заколка не сможет намекнуть нам, что надо приехать в аэропорт. У меня был случай. Лет 12 девушка, с которой мы познакомились, уезжала с турбазы на море раньше меня. И вы знаете, только двое парней помладше, которые нашли меня в столовой, заставили меня все-таки бросить обед и прийти ее проводить. Потому что мы более черствые. Какие уж тут намеки посредством заколки. Мальчики, будьте готовы. Иногда вот эти вот всякие знаки не случайны. Кстати, обед тогда мой убрали работники столовой, подумав, что я не вернусь. В итоге я остался голодным. Спасибо, Лена. У Шики ситуация другая. Он хотел, но не решался. Шики приезжает в аэропорт. Минами уже совсем раскисла, ведь ей и так хотелось увидеть его перед отъездом и знать, что он не держит на нее зла и вообще, что она ему интересна. Рисковый ход. А вот он, наконец, искренне признался ей своими действиями и словами, что она ему не безразлична. Ура! В этот момент мы все были рады. Интересно, а Саюри она рассказала про это? Стоило бы, ведь тогда ситуация развернулась совсем иначе. Вот именно здесь, на этом месте, Шики схватил ее за руку. 2 недели. А уж эти 2 недели. Минами есть стратегические хитринки. Она до конца скрывает срок своей стажировки в Корее. Молодец. Ну а ты, парниша, попал на крючок. А вот не записал я строчки-то про Маманбетсу. Давайте тут, что ли, запишу. Не поднялся я на крышу, забыл, запамятовал. Отец Шики на крыше решает, что надо бы поесть суши. А главное, понимает, что не зря он привез своего сына на Хоккайдо. Парень значительно вырос и изменился. Молодец у него отец, конечно. Понимающий мужик. Что, ребята, вот он, Тритон, то самое заведение, которое является последним сегодня, в котором Шики и его отец кушали после аэропорта и познакомились с подружками Саюри и фанаткой Фуюки. Сейчас мы пойдем там и навернем суши по баснословным ценам, уверен. Ребята, мы в этот ресторан зашли не просто так, цены вполне приличные. Мы можем снимать, но без лиц. Это вот один из тех классических ресторанов в Японии, где еда едет мимо вас, берете свою тарелочку. Дома аригато и даймас. Кушайте спокойненько. Я для напробы взял 2 суши с тунцом. Сейчас мы их и заточим с удовольствием. Васаби тут сухой, если это вообще васаби. Чуточку капнем, чуточку. Принесли наш традиционный ролл. Я уж не знаю, кто там говорил, что роллов в Японии нет. Ребят, я более чем в традиционном месте. На самой окраине Японии. Едет стол, вот катаются тарелочки. Кстати, цена здесь, это реально цена за тарелочку. То есть вот 297, 297, 297, 297 йен. То есть всего 1200 йен. То есть ты тарелочки потом сдаешь и денежку платишь. Это топчик, господа. Это просто топчик. Первый раз со мной поговорили на английском. На английском-то я куда более разговорчивый, чем на японском, уж поверьте. Ой, какие они приветливые. В общем, очень понравилось. Советую. Итак, второе место с внезапным перемещением. Это ресторан Торитон. После событий в аэропорту Маманбетсу отец и сын Шики, как ни в чем не бывало, приехали перекусить суши. Честно, после событий аниме, когда начинаешь читать мангу с этого места, ты немного в шоке, что на ее страницах после столь мощной сюжетной линии они просто сидят и едят суши. Твоя как бы суженая улетела в Корею, но суши никто не отменял, суши по расписанию. Поэтому мне так нравятся главы 63 и 64. Они дают нам немного выдохнуть после неудачного признания Шики. Кстати, Саюри следовало прилечь с ним погреться в палатке. Вот Рена бы точно так сделал, узнав, что Фуюки ему отказала. Но то Рена. В 63 главе мы видим битву двух Гяру во сне Саюри, а в 64 отец Фуюки ставит кондиционер. Это безупречный баланс, эталон гармонии.
битва у Гилгяру и установка кондиционера. Ну что может быть лучше для того, чтобы сбалансировать историю и перешагнуть в сложную главу? Наш герой, как всегда, поплыл от вкуса местных суши. Притом сделал он это на глазах подруг своей зазнобы. Ошибка новичка. Надо было пойти и страдать все 2 недели, постить цитаты из ВКонтакте, а в последний день загулять с друганами с горя в батином гараже. Вот это база, молодежь. Запомните, как надо страдать по своей зазнобе. Тем временем, это главное отличие манги и аниме. Ведь в аниме Сасука и Хиной встречались в кафе, притом в другом, Саюри, и потом к ним присоединилась Фуюки. Это очень может быть попыткой избежать 2-го сезона аниме. В аниме именно Саюри сообщает Шики, когда улетает Фуюки, и потом, будто смирившись, собирается идти в караоке с подругами. Не хочешь ее проводить? В манге же ее подруги, как и положено девчонкам, распылять информацию во все стороны. И о Фуюке, и Шике. Но он отрицает их связь, что дает Асуке надежду на успех Саюри, подругой которой она является. Продолжаем покупать базовые продукты из Досянок. И в данном случае мы приобретаем бальзам с женьшенем, которым Фуюки лечила Шики. Искушенные фанаты Досан Кагиару наверняка заметили, что Фуюки по-разному лечил Цубасу в аниме и манге. Скажете, в аниме была реклама мятных леденцов? Нет. Просто в манге он заболел от того, что вышел на мороз после душа с Фуюки, а в аниме провел весь день на подледной рыбалке. Так что его лечение должно быть разным. Традиционное утро вторника в Китами-Сити. Никого, ни одного человека. Вот где я сейчас нахожусь, все это оживает только в пятницу вечером. Все остальное время тут просто ни одной души. Вы видели мой путь? Да, я нашел тот самый перекресток, то самое кафе, те самые березки в парке. Но что я обрел на самом деле? Убеждение, что доброта, отзывчивость и та самая намаранкой милота – это не выдумка сценаристов. Она существует. Настоящая магия Досан Кагиару не в аниме. Знаете, какой момент я вспоминал чаще всего? Вечер в баре Ритавани. Япония – это рай для туриста. Все эти дни я был будто у Христа за пазухой. Все, кто встречался мне на пути, были подчеркнуто вежливы и пытались помочь. Кто-то даже мог сказать пару слов по-русски. Но не путайте вежливость с интересом. Да, вам помогут и будут очень милы, однако вы не станете друзьями. Существует разница менталитетов и воспитания. Потому мой совет для поездок в Японию: держите дистанцию, уважайте чужое пространство. Вот что я понял на самом деле, побывав тут. И с удовольствием вернусь сюда снова, ведь нас ждет Саппоро. Но на этот раз я поеду не потому, что в Саппоро есть локации аниме, а потому что там есть люди, с которыми я хотел бы встретиться лично. Прощаемся с городом Китами, естественно, возле стелы Китами. Ну что, какие итоги подведем? Ребята, Япония влюбляет в себя. И в первую очередь из-за гостеприимства, из-за приветливости людей. Чувствую себя в безопасной, дружеской атмосфере. И хочется насладиться этими последними часами в Японии. Запомнить этот момент на всю оставшуюся жизнь. Может быть, я снова посещу это место. Давайте так. С вас 2-й сезон Досян Кагиару. С меня еще одно путешествие на Хоккайдо. Эта история заслуживает продолжения. Если это видео вдохновило вас, если вы тоже поверили в магию Хоккайдо, поделитесь этим роликом в соцсетях. Давайте покажем студии и автору, как сильно мы ждем 2-й сезон. Хочу упомянуть людей, без которых бы эта поездка не состоялась. Удивительно, ведь я не могу назвать их настоящие имена. Это Икада Кай, автор самой доброй и милой манги, и вся команда создателей Досан Кагиару. Хисуи 117, главный фанат Досанка на планете. Я найду способ отблагодарить вас за вашу щедрость. Микроманга, человек, который перевел эту мангу. И кроме того, я благодарен великому Шину, что взял меня с собой в парк Шибазакура. И Рири Кранки за то, что позволил посетить его потрясающий и атмосферный бар Ритавани. Принц мяты и вкусные мятные конфеты, что он мне подарил. А также хочу передать привет Аяко-сан, Саха и Мацуо. Я счастлив, что провел потрясающий веселый вечер в кругу фанатов Досан Кагиару. Не переживайте, фанаты девчонок с Хоккайдо. Я спросил у Мацуо, почему он не сошелся с Саюри. Мы вместе посмеялись над этим. Казалось бы, приключения на Хоккайдо закончились, но у него появился самый неожиданный эпилог, который занес меня
Беларусь. Сенсей Кадыкаев отправил меня в оригинальную иллюстрацию, но из-за всех почтовых сложностей между нашими странами единственным способом ее получить оказался почтовый мост через Беларусь. И вот я в Витебске, в городе Марка Шагала, фестивале «Славянский базар», и, как теперь выяснилось, аниме дипломатии. Это было невероятно. Произведение Кадыкая развивает туризм не только на Хоккайдо, но и в Беларуси. В руках у меня не просто рисунок, это физическое доказательство того, о чем я говорил. Все видео, искусство и люди, которых оно объединяет, сильнее любых расстояний, границ и трудностей. Эта иллюстрация, проделавшая такой огромный путь, стала идеальным символом всей моей поездки. Для меня она бесценна. Вы только представьте, в какой-то момент в Абасире я собирался проделать путь до Лия кафе, в котором был набросок автора, рискую пропустить свой автобус. А теперь я держу свою собственную шикиши-борд с его эскизом. Это невероятно. Я не могу в это поверить. А еще я не могу поверить, что нахожусь при этом в Беларуси. Ущипните меня. Ай, это было образно. Похоже, я рановато приехала. Уверен, что хочешь здесь выйти? Итак, мы должны закончить на том же месте, где и начали. На этом базируется произведение Досянка Гяру «Чудо как милы». Чему же учит нас это произведение, кроме очевидного факта, что мы должны посетить Хоккайдо? А учит оно нас в первую очередь дружбе, поскольку в этом произведении нет ни одного героя, который бы плел интриги, был каким-то серым кардиналом. Все герои истории максимально добрые. Здесь нет места обидам или какой-то злости. Даже если они причиняют боль друг другу ввиду своих решений, они сами страдают от этого. Будьте честны перед собой и не бойтесь действовать. Ведь если ничего не делать, то нигде и не окажешься. Мне повезло, я вот оказался на Хоккайдо. И впереди меня ждет то приключение, которое вы уже видели. А мы начинаем. У нас срочное включение. И перед нами тот самый перекресток. Будьте осторожны, вас ждут спойлеры. Мы приближаемся. То самое место, где таксист высадил Цубасу Шики. Вас ждут локации по Досянка Гяру. Чудо как милы. И вы не представляете, какая у меня улыбка сейчас. Просто до ушей. Я невероятно счастлив, что оказался здесь. В конце концов, не так важно, найдете ли вы точный кадр из аниме. Важно, кого вы найдете по пути. Главный герой Досянка Гяру — это не Шики, и не Минами, и даже не Хоккайдо, как оказалось. А главное сокровище — это люди, которых я встретил тут. Именно они делают историю живой. И может быть именно это и хотел показать нам автор Досянка Гяру «Чудо как милы». Спасибо, что разделили это путешествие со мной. А теперь, на этой невероятной ноте, мое приключение действительно подходит к концу. Спасибо всем, кто был со мной. И это, пожалуй, последняя локация всего моего путешествия. Дальше я еду домой.